Ехали. Сделали, отремонтировали. Вот это вот все. Вот это все. Новая, скажем так, латочка. Усиление с хорошего металла сделано. Металл у нас здесь использован 1,2. В принципе, его с головой хватает. И здесь поставлена латочка. Тоже стаканчик, брызговичок поремонтировали. Здесь обычный металл. 0,8, тут больше и не надо. Это чисто так, чтобы закрыть. Все обработано герметиком и кислотным грунтом. Сейчас будем серым грунтом грунтовать эти все дела. А потом уже обрабатывать дальше.